Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь!
возьми! Будь ты проклят! Сегодня у подруги была вечеринка. Много Нужно поскорее найти выход. Твою же... Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде
вроде все на месте. Твою же. Ты что там шумишь? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? You prick! He escaped because of you! Ah! I need to crawl out of here for the sewer before he's back. Anybody! Help! Wait, I'll open it. Come on, hurry up. Thanks. I thought I'd never get out. Скорее бежим подальше от этого места. Давай, пока никого нет.